Эфир абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амшукшара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Все бюджетные обязательства по выплатам заработных плат будут выполнены в течение недели. Делегация Минздрава России ознакомилась с организацией кардиологической помощи в Абхазии. Малышке Лее Адлиба, которой всего 2 года, срочно нужна наша помощь. Сумма неподъемная, но вместе мы можем творить чудеса. 7 февраля международный аэропорт Сухум имени Владислава Григорьевича Ардзинба примет тестовый рейс Москва-Сухум. Минэнерго Абхазии приглашает журналистов принять участие в освещении этого события. Сбор в 10 часов утра в международном аэропорте Сухум. В преддверии президентских выборов исполняющий обязанности президента Валерий Бганба обратился к народу Абхазии. Недавно Абхазия пережила очередной острый политический кризис. Благодаря мудрости нашего народа мы вновь сумели сохранить стабильность и спокойствие в республике. В это сложное время государство сумело выполнить все свои социальные обязательства. Вовремя выплачена заработная плата работникам бюджетной сферы. Обеспечена бесперебойная работа медицинских учреждений. А вопрос социального перетока был решен благодаря Российской Федерации, говорится в обращении. Бганба отметил, что помощь, оказываемая России Абхазии, регламентирована соглашениями, подписанными в предыдущие годы президентами 2 стран. Исполняющий обязанности президента напомнил о том, что все значимые для государства вопросы были подняты им на недавней встрече с первым заместителем руководителя администрации президента России Сергеем Кириенко. Валерий Бганба обратился к гражданам Абхазии с просьбой не реагировать на разного рода политические манипуляции, связанные с избирательной кампанией, сохранять спокойствие, помнить, что от выбора каждого гражданина зависит будущее государства. В ЦИК России состоялась встреча председателя Центризбиркома Эллы Памфиловой с послом Абхазии в России Алхасом Квицине. Обсуждались вопросы, связанные с организацией голосования граждан Республики Абхазия, проживающих в России на 2 избирательных участках в Москве и Черкесске. Элла Памфилова подтвердила готовность ЦИК России оказать максимальное организационно-техническое содействие абхазским коллегам. Выборы президента Абхазии состоятся 15 февраля. В качестве международных наблюдателей в Абхазию приедет и делегация ЦИК России. Россия направила средства финансовой поддержки для социально-экономического развития Абхазии. Все бюджетные обязательства по выплатам заработных плат будут выполнены в течение недели. Об этом сообщил в интервью нашей программе исполняющий обязанности министра финансов Владимир Делба. Сегодня к нам поступила российская финансовая помощь в соответствии с достигнутыми договоренностями в объеме 344 миллиона рублей на выплату заработной платы отдельным категориям работников бюджетной сферы. С завтрашнего дня эти средства будут направлены на выплату зарплаты, соответственно, системе правоохранительной, обороноспособности и, соответственно, расходов, связанных с выплатой заработной платы работникам бюджетной сферы в отраслях здравоохранения, культура, образования, ну и так далее. В текущем году остается у нас действующее соглашение по софинансированию по всем этим направлениям. Очень рассчитываю на то, что эти соглашения, значит, будут продолжены, и мы будем получать такую же стабильную финансовую поддержку для обеспечения выплат заработной платы нашим работникам бюджетной сферы. Интервью с исполняющим обязанности министра финансов смотрите в нашей программе после выпуска новостей. В рамках договоренности между Министерствами здравоохранения Абхазии и России с рабочей поездкой в республику прибыли российские врачи-кардиологи. Делегацию возглавляет генеральный директор Российского национального медицинского исследовательского центра кардиологии Сергей Бойцов. Гости в сопровождении исполняющего обязанности министра здравоохранения Эдуарда Будба посетили республиканскую больницу, где осмотрели практически все отделения лечебницы. Репортаж Али Китрапш.
Делегация Минздрава России во главе с генеральным директором Национального медицинского исследовательского центра кардиологии имени академика Чазова, главным внештатным кардиологом Минздрава России Сергеем Бойцовым посетила республиканскую больницу. Гостей сопровождали исполняющий обязанности министра здравоохранения Эдуард Будба и исполняющий обязанности главврача больницы Эрик Хатхва. Они осмотрели приемное, кардиологическое и терапевтическое отделение больницы, а также отделение сосудистой хирургии, реанимации и анестезиологии. Главным внештатным кардиолог Минздрава России Сергей Бойцов лично проконсультировал пациентов, находящихся на стационарном лечении в больнице. В какой ситуации боль возникала, вспомните? При ходьбе, подъем по лестнице или просто не вставал? Просто даже иногда бывает, когда сидел там без дела. Вот, сидишь, Когда первый раз у вас удушье возникло ночью? не помню. Месяц, полгода? Да нет, еще недавно, ну дней 15. Дней 15. Вам сколько лет? Какой год? 72. Вы не работаете? Уже как не работаю? Работаете сейчас? Колхозный Хозяйство, да? Да. По завершении обхода было принято решение направить некоторых больных в Национальный медицинский исследовательский центр кардиологии имени академика Чазова. Также Эдуард Будба и Сергей Бойцов обсудили возможности приобретения ангиографа и осмотрели места, где можно будет его установить. Рентгеновский ангиографический аппарат – оборудование, с помощью которого визуализируются процессы, происходящие в сосудах. И данный аппарат крайне необходим медикам Абхазии для усиления кардиологической службы. Исполняющий обязанности министра здравоохранения Эдуард Будба поблагодарил российских коллег за визит, отметив, что их поддержка всегда ощущается. Много осмотрели отделений, направленность именно ангиохирургического профиля, потому что планируется установка ангиографа, чтобы в республике проводилась коронарография, стентирование и тромбэкстракции там, при патологиях сердца, при инфарктах, инсультах. Поэтому хотел сказать еще раз огромное спасибо за то, что вы сегодня находитесь в республике и помогаете нам для того, чтобы мы все вместе совместно пришли к тому результату, который нужен республике. Главный внештатный кардиолог Минздрава России Сергей Бойцов высоко оценил работу медиков республиканской больницы, отметив, что пациенты Абхазии получают высококвалифицированную медицинскую помощь на уровне медучреждений России. Мои впечатления, я могу сказать, хорошие. И во многих местах даже очень хорошие. Я в этом случае имею в первую очередь квалификацию специалистов. Это касается кардиологов, это касается врачей, которые работают в блоке интенсивной терапии, сосудистых хирургов. Должен сказать, что уровень сосудистой хирургии очень высокий. Ну и, безусловно, это касается врачей, которые работают в отделении реанимации интенсивной терапии и в терапевтическом отделении. Мы посмотрели пациентов. Пациенты лечатся, обследуются и лечатся на уровне, который соответствует в основном в большей своей степени всем самым современным рекомендациям, включая и российские клинические рекомендации. Чувствуется наличие тесного сотрудничества между врачебными коллективами, даже коллективами, могу сказать, и конкретными врачами, между врачами Республики Абхазия и врачами Российской Федерации. Это не только участие в конференциях, но это и личные контакты, в том числе и в рамках образовательного процесса. Поэтому впечатление, повторюсь, очень хорошее в этом плане. Ну и, безусловно, есть перспективы для развития. И это было, наверное, одной из наших главных задач – оценить возможности дальнейшего развития оказания помощи при острых инфарктах миокарда, при острых нарушениях мозгового кровообращения, при инсультах. Ну и в том числе развитие дальнейшей сердечно-сосудистой хирургии, главным образом сосудистой хирургии. Для этого требуется дополнительные решения, которые мы, собственно, сейчас и рассматривали. И, в общем, мы уже имеем готовые предложения, которые вполне реализуемы. Затем делегация Минздрава России посетила Сухумскую городскую клиническую больницу, где ознакомилась с работой медучреждения. Сергей Бойцов также проконсультировал пациентов реанимационного отделения. Альга Трапшнала Шинджерия, Нарсоу Цулукия, Абхазское телевидение. Малышке Лее Адлиба, которой всего 2 года, срочно нужна наша помощь. В январе месяце врачи
поставили ей страшный диагноз – острый лейкоз. Благотворительный фонд «Ашан» открыл сбор средств на лечение девочки. Сумма неподъемная, но вместе мы можем творить чудеса. Уляна Рожкова расскажет подробнее. Двухлетняя Лея Адлиева – светлая, смелая девочка с безграничной любовью к жизни. В данный момент борется за нее всеми силами. Милоидный лейкоз стал для нее и для ее семьи страшным испытанием. Она родилась в семье, полной любви и заботы, где царила атмосфера счастья и семейного тепла. Для каждого родителя самое главное в жизни – это здоровье ребенка. К сожалению, счастливый мир семьи Адлиева перевернулся в один миг. В январе прошлого года нам поставили страшный диагноз – острый миелоидный лейкоз. У нас поднялась температура высокая, мы незамедлительно обратились в больницу детскую. Педиатр нас осмотрел, так как не было обнаружено никаких симптомов гриппа и ОРВИ, нам назначили клинический анализ. По результату анализа у нас выявили большое повышение лейкоцитов в крови, лейкоцитоз. На следующий день мы пересдали анализ, и лейкоциты росли просто с огромной скоростью. Лея во второй раз борется с тем, чтобы побороть второй раз эту болезнь. Мы должны войти в полную молекулярную ремиссию, и клиника Израиля ждет нас на повторную пересадку. В связи с такой ситуацией и неподъемной суммой мы вынуждены обратиться за помощью ко всем неравнодушным гражданам, чтобы спасти Лею и дать ей шанс жить. В течение нескольких месяцев Лея проходила через бесконечные обследования и лечение. Стандартная терапия и пересадка костного мозга в московской клинике не привели к положительному результату. Чтобы спасти ее маленькую жизнь, необходимо вновь провести пересадку костного мозга. Наиболее успешные варианты для трансплантации доступны лишь в далеком Израиле, в клинике Хадасса. В настоящее время девочка вместе с мамой находится в московской клинике, где проходит терапию на введение малышки в ремиссию. После этого необходимо будет срочно вывести ребенка в Израиль. Донором рассматривали меня как отца. Это совпадение там 50% как от родителя. Хотя в нашем случае должен был рассматриваться 100% донор. Так как динамика лечения шла хорошо, нам провели трансплантацию планово в июне. И все это время Лея с матерью находилась в клинике под присмотром докторов. Спустя полгода, в этом же январе этого года, по результатам пункции, которую брали как раз по истечению полугода, у Леи обнаружили рецидив. То есть трансплантация неэффективно сработала. Мы связались с докторами, с профессорами из израильской клиники Хадас, на что нам ответили, что дают нам возможность и надежду, что второй шанс на то, чтобы побороть лейкоз, но в данном случае нам обязательно необходим 100% неродственный донор. По предварительным данным, профессор рассмотрела в мировом регистре доноров и нашла для Леи даже не одного, а нескольких 100% доноров, которые подходят ей 10 из 10. Говоря о сумме, не хочется верить в ее неподъемность, ведь 27 миллионов рублей – это немалые деньги. Но жизнь Леи бесценна, и объединившись, мы сможем помочь крохе и дать ей шанс на жизнь. Фонд Ашана призывает всех неравнодушных граждан к помощи. Сейчас, к счастью, к большой радости, есть шанс на спасение этой девочки, этого маленького ангелочка. Ждут ее в Израиле, в клинике Хадаса. Это многопрофильная клиника, где оказывают помощь таким детям с такими острыми заболеваниями. Я обращаюсь ко всем неравнодушным гражданам объединиться, оказать помощь этой девочке. Каждый рубль, каждый ваш вклад, он имеет значение. Не проходите мимо. У нас есть хороший опыт с такими сборами. Сумма огромная, 27 миллионов. Но и нас немало добрых людей
готовых оказать помощь. Врачи в московской клинике говорят, что Лея – ребенок гений, ведь в свои 2 годика она уже знает весь алфавит и различает цвета и фигуры. Давайте сделаем все возможное, чтобы спасти Лею. Перевести пожертвования можно по банковским реквизитам фонда, а также отправив короткое сообщение со словом «добро» на номер 5050. Ульяна Рожкова, Нарсоу Цулукия, Абхазское телевидение. А сейчас прогноз погоды. По сообщению Гидромедцентра, 7 февраля в Абхазии ожидается облачная погода. Местами ночью и утром возможен слабый дождь, туман, в предгорьях горах снег. Температура воздуха ночью 0+5, днем +4, 9. Температура морской воды +9 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго и до встречи в эфире.